устроен мой агрегат для получения огня искусственного, ну, для камина. Вот здесь парогенератор китайский стоит, вот, на 14 вольт. Вот он идет. Ну, там внутри, соответственно, блок питания на 14 вольт. Вот это обычный, компьютерный кулер, или как его там называют. Вентилятор, в общем. Тоже, я вот не помню, на 12 вольт, по-моему. Да, и вот он выдувает этот воздух, пар. А здесь стоит одна лампочка, вот. Вот такая. А лампочка тоже в Китае заказывал. Ну, для каминов специально она нагревается, 30 вольт. Вот и вот дает такой эффект. Вся эта приблуда ставится туда, внутрь, ну, вот этого камина. Вот такие штуки я, конечно, увидел в интернете, как это делается. Из эпоксидной смолы, подкрашенная колером. В общем, угли обычные обмазал силиконом и все это дело сделал формы, вот такие формы. И бокситку заливаешь, получается вот такая штуковина, уголь, как натуральный, да, но когда он через свет, вот свет прозрачный, да, и дает вот такой эффект натурального угля. Вот это кованая штучка, сам ковал. Вот эта штучка тоже из плитки вырезанная, ну, из обычной. В общем, сам камин сделан из ДСП. Вот эта штукатурка гипсовая. На нее штукатурку вырезал с канцелярским ножом швы вот эти. В общем, вот такая штука. Прикольно. Сейчас я все это соберу и покажу, как она выглядит в действии. Все.